как это было близко. Да езжай ты. Какое-то интересненькое здесь приехали. Где там батя гребет? Батька где-то гребет там. Надо показать ему маршрут. Что такое? Там не выйдет. Там не вы? Пролезть не проблема, что в какую он длину? Пролезть не проблема. Километров тут. Так. Я пошел там, а потом вы пропали, развернулся. Там что, не есть что, пап? Продали? Да. Ну такие же вот так. Там прям вообще заваливается. Просто... Не, ну так прикольно, прям как в Геленджике, они там лезут через... Ну да, иногда интересно, даже в таком положении. Не, он не широкий.
Там столько мухоморов было, я между елок. Мяу, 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 мяу. Там их очень много было. Смотри. Такая, ну вот это, видишь, они синьки, они прям такие. И сильно так это руками. Ай, какая красота. Вот не поможет. Ой, глянь, какой здоровый вообще был. Бесарик. Глянь, какой огромный был. Я таких еще и не видел. Вон, вон, вон. Он прям маленький-маленький. Он красненький. Куда ты так? Вадя, прости, но это было жопа как опасно. Ты не представляешь, как это было близко. Знаешь что? Я своей пяткой твои задние боковые шипы почувствовал. Это было очень близко. А я еще подлетел. Я подлетел и ни влево, и ни вправо не могу никуда. Он не управляется, все уже. И я прям носком вот здесь вот по шипам твоим на резине протерся. А я смотрю, тень какая-то, тень, поворот, я такой сразу вправо. Блин, ну прикольно вообще, по большому кругу. Фотку прям открываешь и пошел. Не хочешь за мной теперь попробовать? Да, подожди, фигура мотокросса. Где-то вы, смотри. Я думал, в кусты там влечу. Стороны пища, такие куски. Вау. Оно еще вдвоем. Попробуй за мной именно.
На метр точно. Раз из земли подо мной нету, лечу такой метр 2-3, приземлился. Офигенно. Да, ты, короче, От тебя, песок. ты на нем подлетаешь и такой... «Уэу, уэу». А я каждый вообще не убавляю. Ну, блин, классно, блин. Вообще поляна обалденная. Да. Хоть бы себя нашли, блин, классно. Кстати, место для тренировок. Смотри, вот прикольно. Я вон там подлетел. О, да, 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 да. Чем тебе не кросс? Андрюх, слышишь, чем тебе не кросс? Глянь, дезодора мотокросс. Ты прям там... Под конец было красиво. Мне понравилось под конец. Гор- А-а-а! Я стою здесь, Я охраняю, понял. что никто Да я не видел за тобой ног. Ну и что, зато колесо. Короче, знаете что? Не ударился, ничего. Я вообще легко. Не, Сань, что? Вот видишь, как меня хоба. Вот это ты тормоз заблокировал. У меня морда Тормоза, воткнулась, да, бешеный. ну выскочила. Не, лучше вот так вот, на песок, чем Я залететь чуть передним хотел, колесом. остановился, чтобы никто не ехал сюда. Чуть не разложился сам. Да блин, еще Лучше вот так, чем передним вперед. колесом сюда, оно Я ж провалится. проехал, вот мой след. Оно прям вот так вот ныркнуло и выстрелило. Я если бы воткнулся... Все фигня, перо ударил со спины. Что? А перо мое ударил со спины. Нет, Вот об Сань, это. вот, кстати, рюкзак и ничего. Вообще ничего, даже вообще не проблема. Я наоборот лучше вот так залягу, чем вот мотоцикл сюда влетит. И, короче, это, восьмеринник и все.